Здравствуйте, дорогие мои подписчики, здравствуйте, гости канала, всех рада приветствовать. Что происходит в его жизни прямо сейчас? Давайте посмотрим. Ну и заодно зададим вопрос, нужен ли он вам, либо нужны ли вы ему на самом деле. Давайте. Такой вопрос. Ну и остальные вопросы тоже в раскладе будут. Посмотрим все, что у него происходит, все расскажет, все карты покажут. А вы загадайте его, да? Проговорите его имя. Пусть его энергия приходит. Пусть мужчина поговорит. Может, что-то наболело у него. Мужчина, давай, открывайся. Приходи. Он сегодня что-то психует, что ли? Приходи. Сейчас будем смотреть. У него в доме плохо. Но он об этом не хочет говорить. Это получается, мы его вытянули сегодня, но он разговаривать не хочет. Хотя все равно поговорит. Он уже передает, что ему плохо. Мне в доме плохо. Он с кем-то поссорился. Либо на кого-то очень злится. Нет, это не вы. Вы на расстоянии? По семерке жезлов у вас, да, у вас свои дела, у него свои дела. Вы в своих интересах, при своих интересах, у него они свои. Но какими-то маленькими ниточками вы все-таки связаны. Он думает о вас. Он хочет, очень хочет следить за вашей жизнью. Да, но на расстоянии вы. Вы на расстоянии. Так, давай, мужчина, рассказывай. Любит себя, любит деньги и очень любит, когда его любят. Но это все от него ушло. Сейчас нет, он хочет, чтобы это вернулось. Восьмерка кубков — это уход. И очень большое желание, чтобы вернулось все, что он испытывал. А сейчас нету. О, сейчас башня. Сейчас у него башня жизни, рушащаяся башня. Двойка кубков. Ух, двойка кубков, любовь. Думаю, откуда, что? Перемены. Это карта смерти, это 13-й аркан. Это трансформация в этом смысле. Так. Он сейчас думает, что любовь все умерла, что нет в его жизни ее. Что все ушло, я хочу говорить, чтобы вернулось. В моей жизни просто вот башня, рушится все. Мне плохо, потому что когда я начинаю доказывать, когда я начинаю выяснять, не кому-то становится плохо, а в данном случае уже мне. Знаете, значит, раньше было ему хорошо. Вот он начинал выяснять, он начинал что-то говорить, и ему было хорошо по девяточке кубков. Я такой сильный, у меня все всегда будет, а теперь ему плохо. Он мало хочет об этом говорить, он действительно многое скрывает. А что ты скрываешь? Он скрывает свое состояние. Тройка кубков. Ох, это может означать, что он скрывает свои интересы, чтобы никто не знал, что ему интересно, кто ему нравится. Он хочет, чтобы никто не знал его следующие шаги, его какие-то новые планы. Но и в то же время он сидит в компаниях, он общается по телефону. Это нет, он не может закрыться. По вот этой карте 100%. Он не может закрыться, быть в одиночестве, он тогда с ума сойдет.
Ему наоборот нужна компания. Во всяком случае, вот сегодня. Вот как-то так. А ну, давай дальше. Что еще карты скажут про тебя? Но вы не вместе. В этом раскладе так. Какая-то остановка. Очень хочется прояснить ситуацию по правосудию, чтобы каждому было свое. И в то же время хочется от чего-то освободиться, хочется что-то скинуть. Мужчина, ну давай еще рассказывай, что там. Какие чувства, какие мысли у тебя к девушке, к женщине, которая сейчас смотрит? Ну, карты... Он плачет. И здесь, и здесь. И здесь, кстати, с кем-то разговаривает по поводу вас. Хочет помириться. Карта мира выходит. Хочет помириться, хочет приехать. Мужчина испытывает к вам глубокие чувства. По поводу вас он романтик. Романтик в душе. Вот больше как в душе, там внутри глубоко. А наружу, в повседневной жизни, он может проявлять скрытность, ревность и излишнюю настороженность. Немножко другой. Вот то, что в душе, и каким он себя показывает на сегодня, это как будто бы два разных человека. Он скрывает порывы своей души. Он очень хочет к вам приехать. Серьезно. Получится? Ну, если вы захотите. Будем смотреть. В конце посмотрим обязательно, если вы хотите быть с ним, что карты скажут. Ну и если вы не хотите быть с ним, тоже что карты скажут. Но здесь немножко по-другому сегодня. Здесь я вижу, что карты показывают наличие кармической связи между вами. Но у вас есть различия на сегодняшний день. Он любит себя, а вы честность, чистоту в отношениях, в жизни. Вы любите реально честность. И вы любите других людей. Каждый человек любит себя, но когда это зацикливается только на себе, это становится проблемой. Вы умеете любить других людей, вы умеете заботиться. Он на сегодняшний день как будто бы только я и все. Он в отшельниках. Вы, возможно, тоже в одиночестве. Но и тут идут перемены. Отшельник и карта смерти. Хорошие перемены идут в вашу жизнь. В вашу жизнь. И у него будут перемены. У вас есть кармическая связь, но у вас различия в мировоззрении, возможно, в менталитете, возможно, даже в статусе. И вот это все вам создавало препятствия. И еще его кто-то накручивал. Либо говорили, ты ее недостоин, и он начал комплексовать, либо наоборот, она тебя недостойна. И он начал вот такой весь. Он, в принципе, в любом случае по 9 кубков идет. Такой весь. Я султан. Видно? Вот такой вот. Я султан в этой жизни. Кстати, не любит сериалы. Многое, что может слушать, по чуть-чуть узнавать, но вот чтобы сериалы смотреть, это не его. У него есть страхи.
Ну, давайте сначала посмотрим. Так, мужчина, а чувства? Чувства какие у тебя к девушке? Любит, но любит на расстоянии, вспоминая прошлое. Он хочет с вами всю жизнь прожить, сейчас, на сегодняшний день так. Но у него остались только воспоминания прошлого. И мысли что-то переделать, как будто бы вот не идут к нему сейчас в голову. Что-то изменить, как-то по-другому поступить, они не идут к нему. Он немножечко даже как зомбирован на сегодняшний день. Чувство есть. Чувство стабильности с вами. Чувство, когда приходит и покушать есть что. Чувство, ну, домой вот когда приходил. Чувство чистоты. Вот чувствуется здесь очень. Он так хочет чистоту. Такое впечатление, что он не ложил свои вещи на место, а вы всегда раскладывали. А сейчас такого нет. Сейчас он как в хаосе живет. И если его спросить, у меня нет времени на это. Мне нормально и так, он скажет. Но в душе он очень хочет чистоту. Воспоминания. А у вас хорошие воспоминания. Но есть люди, которые все-таки, знаете, как гусеничка, да, на капусте, которая дырочки делает там или кушает. Вот ему кто-то покусал его, в общем, давайте так скажу, да. Кто-то его вот так вот покусал, что у него есть воспоминания о вас, они мягкие, но и в то же время вот эти вот покусанные места, где его пытались настроить на другую волну, где ему что-то говорили, доказывали, где его уговаривали, где говорили, что вы используете, ну да, такое вот, не знаю какими словами, но такое было. А вот я тебя не буду использовать. Вот у кого-то так даже было. Расклад общий. Но здесь идет хорошая перемена, и перемена будет по правосудию. Больше как в вашу сторону успех идет. У него тоже будут перемены, но вылезать из этого придется ему самому. Он очень хочет руку помощи, хочет поддержку, хочет, чтобы его обнимали, но и в то же время он на своем стоит. Сейчас дальше давайте. Что тебя волнует, какие у тебя страхи? Дом, что-то в доме не так. Две королевы. С одной стороны, мужчина боится вас потерять. Вы для него сокровище. Однозначно. Ну, с пентаклями, вы что? Но при этом он как бы психически, психоэмоционально не всегда зрел. Он чего-то ждет по семерке пентаклей. Семерка пентаклей — это ожидание. Вот. Он хочет быть с вами, он боится вас потерять. Может, даже он уже потерял вас, он это знает, но все равно какая-то мысль, какое-то вот чувство, да, а вдруг не до конца я ее потерял. И вот у него страх до сих пор. Вот сколько времени будет идти, да, вот сколько лет, может, даже уже прошло, а он все равно до сих пор, вот есть у него вот такой вот кусочек такой, да, в понимании, что он вас вдруг еще не потерял. И как это так, что я совсем ее потеряю? У него постоянно мысли о вас. Вы для него сокровище. Вот, ну он чего-то ждет, он кого-то слушает вечно, хотя не хочет этого. У него много внутренних страхов и неуверенности в себе еще есть. Какая-то женщина над ним властвовала, либо властвует, либо до сих пор даже вот что-то имеет такое, чему он уступает, скажу так. Мама, сестра, может быть, взрослая дочка, может, другая женщина. Такое вот. Расклад общий, но вот она есть. И вот у него, да, выработалась неуверенность в себе. Знаете, если это мама, она не хотела его никогда отпускать.
Он ее не слушался, но она все равно давила. Потихоньку, потихоньку, как та гусеничка на капусте. Знаете, он задается вопросом, достаточно ли он хорош для женщин, а для девушки, которая смотрит, да, и вас хочет об этом спросить. Птичка моя дорогая, достаточно ли я для тебя хорош на сегодняшний день? Ему очень хочется спросить, естественно, это как бы двойка жезлов, еще и в прошлое заглянуть. И, естественно, не отпускать вас. Но получается так, что это он себя не отпускает. Он как привязал себя к прошлому, но не старается что-то менять. Вот его проблема сегодняшнего дня. Нужен ли он вам? Вы сами знаете, скорее всего. Но если бы он был силой дома, силой семьи, почему бы и нет? Десятка пентаклей на вопрос выходит. Если он сила, если он действительно тот человек, который вам по судьбе и с которым хорошо, конечно, пусть бы он был. А если он не такой? Ну, десятка кубков. Здесь, если он не такой, здесь надо по этой радуге найти свое. Ладно, посмотрим. А по его случаю, да, вот нужны ли вы ему на самом деле? А вот тут башня. Нужны, но по башне что-то не так. Ладно, рассмотрим в раскладе до конца еще. Придет его ответ. Нужны, но что-то не так. Хорошо. Что там ты скрываешь? Есть у тебя какие-то тайны? Есть деньги, его планы, его какие-то цели. Почему-то он не хочет о них говорить. И у него либо вот тайну держит, что у него какой-то кредит, с которым он должен рассчитаться, и он просто никому не говорит, что он должен. Либо наоборот, он спрятал чуть-чуть денег и говорит, у меня нету. Вот такое может быть. Так, чему ты радуешься? Есть у тебя радость сегодняшнего дня? Ох, я не знаю, как этот случай назвать радостью. Вы знаете, он как будто бы из токсичных отношений сейчас вышел. Либо с мамой, опять же, либо с кем-то еще там, либо с женщиной, если у него есть. Может быть, он поругался с другом хорошим, но здесь ссора, здесь реально ссора. Чему он радуется? Он как будто бы успокоился. С одной стороны, ему плохо, с одной стороны, он переживает, но ему хорошо, потому что он разрубил что-то тяжелое, что его еще больше мучило. Вот он сейчас либо не дома, может быть, уехал куда-то, может быть, один дома наоборот. Он одиночеству иногда радуется. Хотя в компаниях, да, хочет быть, где легко, где вообще нормально. Вот такое вот. Странная радость, ну потому что тут двойка кубков, это вроде любовь, но здесь десятка мечей, это боль. И в то же время туз мечей, это разрубание, да, как будто бы поделил, вот разрубил что-то, как точку поставил где-то, вот как кулаком по столу. И по восьмерке жезлов он это сделал быстро, уверенно и хочет, естественно, хочет и надеется на хорошие перемены, на хорошие новости, на хорошие возможности. Может, с другом, если отношения были близкие, да, ну, например, очень хороший друг, брат, помощник. Вот, может быть, там проблема такая была, что кто-то, оказывается, его использовал, а не в дружбе в такой настоящей были. Ну, вот что-то есть.
Что у тебя в доме, там, где ты живешь, ночуешь? Даже если ты не дома сейчас, там, где ты ночуешь, что у тебя? Не скажу, говорит. Пустота. Я не хочу об этом говорить. Пусто, но спокойно. По двойке пентаклей я сейчас думаю, что мне делать дальше по звездочке. Я сейчас думаю, что мне делать дальше. Я сам себе предназначен, я сам себе командую. Ну, в принципе, вот так. Да, он может быть сейчас не дома. Он может даже ночевать где-то. У родителей, может быть, либо у каких-то знакомых. Может, снял какую-то комнатку, может, в командировку уехал. Ну, как-то так. Либо, если он дома, то он закрывается в своей комнате и не хочет никого пускать. Тут пустота. Тут как будто бы сильно хочется бежать. И я не хочу об этом говорить, но я буду делать выводы и принимать решения. Что у тебя с другой женщиной, если она есть? А для вас, как всегда, скажу, да, если вы знаете, что никого нет, либо там не уверены, то пропускайте немножко. Но если знаете, что есть, вот что у тебя с другой женщиной? На мечах. Конкретно на мечах. Таких больших еще мечах. Маг выходит, опять магия присутствует. Подвешенные отношения, которые уже никому не нужны. Еще и дьявол. Да вы что? Маг, дьявол, подвешенность и паж мечей. Она делала на него приворот, эта женщина. Однозначно две карты на один вопрос, и еще и вечно связанные руки у мужчины. И вот наконец-то он что-то решил сделать, может быть, иссякла вот эта вот сила, да, как-то ослабла, и он вылезает из этого. Может быть, просто она уже не хочет повторять, может, не может. Но, по-моему, у нее еще и со здоровьем начались проблемы у той женщины. Здесь четко чувствуется, что-то не так. Плохо все, плохо. Так, дальше. Ну, рассказывай твои действия, твои планы, что бы ты хотел сказать, какие у тебя вообще мысли по жизни. Тяжеловато, говорит, тяжело мне. Хочется победы, хочется каких-то изменений, денег, хочется заработать еще и куда-то действительно заплатить надо ему. Так, знаете, вот по этим картам конкретных активных действий от него в ближайшее время ожидать не стоит. Это в смысле в вашу сторону или вообще по жизни? Семерка кубков. У него пока что 7 пятниц на неделе, семерка кубков. И так, и так, и так. Да, он может проявиться, если откроется возможность, если реально пришло время. А так, скорее всего, и по поводу того, чтобы он пришел к вам, да, что-то там, может быть, поговорить, и каких-то своих дел нет. Здесь как будто топчется на месте. Есть какая-то его незрелость, и опять же страхи какие-то. Основная его инициатива такая, чтобы попытки пробить стену непонимания между вами, допустим, и еще другими людьми. Есть такое. Кстати, есть такое. Ты что, начал отходить от людей? Ты же всегда был в компаниях. Суд, высший суд. Как будто бы его начинают или понимать, или он начинает понимать свою компанию, и ему просто надоело. Хотя любит. Вот что-то здесь вот не вяжется. Может, действительно срабатывает тот дьявол, который был на нем. Может, даже не вот эта женщина, а мама делала на него. И поэтому здесь как в котле варится. Хотя высшие силы его стараются вытянуть оттуда. Ну, конкретных действий от него, и он сам не дождется от сам себя, да. Ну, здесь что еще? А что карты вам посоветуют вообще вот? Просто посоветуют. Новые дороги, возьми жезл и хороший выход.
Знаете, возьмите свои эмоции под контроль. И не только к нему направленные. Знаете, у него нет, вот если вы про него сейчас именно думаете, да, у него нет тех качеств, которые вы хотите, чтобы у него были. Но сегодня нету. Знаете, несмотря на сложности в отношениях ваших с этим человеком, вы можете даже радоваться в какой-то момент, слушайте, потому что вот эти отношения, которые были, они служили источником вашего личного вдохновения и понимания, где принимать, где нет. И если вы будете держаться за прошлое с этим человеком, у вас ничего хорошего не будет, он опять возьмется за старое. Но если вы в себе что-то измените и в понимании, хотите ли вы этого человека обратно или нет, и когда вы с ним поговорите, увидите, изменился ли он или нет, что вы уже такой не будете, у вас может что-то хорошее получиться. Если он действительно скажет: да, я меняюсь, я все исправлю, можно ему дать шанс. Но если вы реально не хотите этого, либо он не может, вот как та башня, да, вот вроде бы хочется ему быть с вами, но та башня как будто что-то вот рядом как рушит его и ваши отношения на будущее. Во всяком случае, на ближайшее время. Там будем смотреть, может, в следующем раскладе что-то поменяется резко. И карты уже по-другому что-то будут говорить, и действительно, может быть, сила небес сильнее, чем тот дьявол. Или кто-то, наоборот, подделает, и еще хуже будет. Будем смотреть. Но у вас есть огромная возможность быть счастливой в этой жизни с другим проводником, с другим мужчиной. Вас как будто бы кто-то зовет. Потому что вы выиграли в этой жизни. Вы наверху, у вас новые пути, тройка жезлов, открываются. Еще и с человеком, который действительно будет вам как защита и помощь. Давайте дальше. Но вот эти отношения, они как бы, да, они должны были быть. Это как понимание, нужное понимание, чтобы не сделать что-то уже в чем-то другом, нормальном таком. Не знаю, как это еще объяснить. Карты так сказали. Давайте дальше, да? Так, что еще про мужчину? Или же, ой, тут опять суд выходит, тут опять такой романтик, опять карты говорят, что он действительно какой-то такой романтик с одной стороны. Но у него проблема есть. Раз эта карта еще раз вышла, у него есть проблема. Проблема... Вот откуда башня-то. Вот откуда. Смотрите, он обладает глубокими чувствами, но стесняется их выражать, опасаясь выглядеть не по-мужски. А это все как консервативные взгляды. Знаете, он придерживается таких вот установок, скажу так, полученной в родительской семье от мамы. Он считает, что женщина должна быть сильной, справляться с любыми нагрузками и быть вот таким вот магом там или таким вот сильным человеком, в руках которого все горит. А он вот такой вот маленький мальчик. Мама его так поставила в этой жизни. Зачем тебе она? Зачем тебе вот так вот все? Ты еще свое найдешь, а он так и не нашел, а может несколько раз уже ошибался и сбегал, как говорится. Но вот эти вот взгляды на жизнь консервативного человека, навеянного вот той женщиной, да, вот тут королева мечей идет, это его мама. Вот оно плохо. Оно плохо повлияло на его жизнь. Высшие силы пытаются его вырвать, но кому дано, кому нет. В вопросах семьи этот человек может казаться холодным и даже жестким.
При этом он сам сильно привязан к близким своим детям. Он может быть жестким, холодным, казаться, но внутренне он всегда поможет. Вот это у него есть. Но и в то же время он будет упрекать, что вот он все делает для всех, а для него ничего не делают. Хотя для него делают много. А он нет, я делаю. Что вы для меня сделали? Ой, ну да, спасибо. Да, такое может быть. Вот чувствуется здесь. Что еще? Что ты думаешь о девушке, которая сейчас смотрит? Еще твои мысли. Ну вот хочется ему вот семьи, дома. Вот действительно, как же ты ошибся, а? Хочется страсти. Потому что с вами такое вот он испытывал. Ему кажется, что, кстати, вы слишком загружены. Кстати, но при этом вы преувеличиваете свое состояние. Угу. Знаете, он видит, что вы слишком загружены, но ему кажется, что вы преувеличиваете, а он именно себя начинает преувеличивать. Есть такое, есть. Когда вы старались, когда вы стремились, когда вы действительно отдавали себя, не досыпали, может быть, даже ночами, да, что-то надо то успеть, это сделать. А он такой уставший, это он все делал. А кто ты такая? Да, было такое у кого-то из вас. И вот это вот осталось в нем до сих пор. Вот до сих пор. До сих пор. Что он о вас думает, что вы можете уйти, что вы можете изменить. Вот даже если он сейчас будет с вами заново, что вы можете изменить ему за его спиной. Вот это либо кто-то ему навешал, да, эти мысли, либо он настолько сильно не уверен в себе, ну, и в то же время он это не показывает, либо он слишком видит в вас вот эту императрицу, которая нравится мужчинам. Даже если вы этого не видите, хотя зря. Вы действительно нравитесь мужчинам. Он, кстати, видит по 7 мечей, что вы от него отстранились сразу же, как разошлись. Видел и видит сейчас, что вы своей жизнью живете, что как будто бы и не смотрите в его сторону больше. Он думает, что вы выбрали позицию одиночества. У него есть проблема в мыслях. Главная проблема — отсутствие коммуникации. Он, знаете, он искренне не понимает, почему вы его не слышите. Хотя он пытается что-то доказывать, раздавать обещания, что скоро станет легче. Это было, да? Он сейчас это прокручивает в голове и хочет заново это попробовать. И он удивляется, он злится, почему вы его не слышите. А потому что несколько раз уже было, да? Что он обещает и ничего не делает. Вот такое вот идет. Да, но в то же время очень неприятно здесь. Он себя этим обманывает. 7 мечей — это еще и обман. Это он вас никогда не слышал. Ну, как-то так. Ну, что еще напоследок карта скажет? Вот она, башня вышла. Вот она, башня. Он воспринимает вас как железную леди, которая должна выдерживать все. Он видит, что вы отстранились, выбрали одиночество, как я уже сказала, здесь и реально такое чувствуется, чтобы выключиться, отключиться от всех этих проблем, особенно которые вот около него, а ему так нужна всегда помощь, помощница. Мне не нравится его состояние на сегодня. На сегодня он точно не хочет меняться, так как он уверен в правильности своих взглядов на сильную женщину. Кто ему недавно наговорил заново? Как будто либо по дьяволу подсыпали, либо мама опять сказала: тебе нужна железная женщина, которая будет всегда рядом с тобой, когда вот меня не станет, допустим, да? Но если мамы нет, то значит это воспоминание прошлого.
Вот она, башня, поэтому и выходит. Он взвешивает все за и против, он переливает из пустого в порожнее в своей жизни. Он закрывает себя в клетку, думая, что это вы должны быть вот этим, вот этой вот женщиной, которая раскроет ему дверь из клетки, да, и в горящую избу войдет. То образно говорю, ну что-то типа этого. Есть такое. И что тогда, карты, как вы скажете? Что напоследок, да? Ну давайте я спрошу, как всегда, если вы хотите, реально, вот если вот после всего, что карты здесь говорят о нем, на сегодняшний день, если вы таки хотите быть все-таки вместе, да? Так, выскочила. Ну вот, вы как будто бы немножечко даже разогнать все это хотите и сбросить груз с плеч, расслабиться и успокоиться. Сейчас, если вы хотите быть с ним. Ну, смотрите. На сегодняшний день, я говорю, посмотрим через пару дней, что еще карты скажут, вдруг он реально там получше ему стало. Мужчина на сегодняшний день непробиваемый в своих убеждениях. Он, если вы встретитесь вот сегодня-завтра, да, он продолжит рассказывать вам сказки и давать обещания, что скоро все наладится, станет легче, но его действия не направлены на перемены в поведении. Он продолжит настаивать на том, что вы должны быть сильны, нести груз ответственности вместе с ним, не слыша ваших реальных потребностей в отдыхе или еще каких-то. Просто не хочет. Вот он настолько сейчас какой-то зомбированный на сегодня, что вот как будто возвращение прошлого, что были такие уже моменты. Он сам себя по пятерке мечей обманывает, он как зомбирован. Да, он хочет, чтобы вы его освободили, чтобы вы были вот этой сильной огненной леди, да, железной, но и в то же время страстной, да, вот. И по семерке жезлов, чтобы вы были вот путеводителем для него. Единственное, скажу, по колеснице. Да, тут дороги расходятся. Либо вы в конце концов выбираете все-таки себя и свое нормальное будущее, потому что точно уже видите, что он не исправится. И колесница открывает вам новые возможности, и очень хорошая встреча будет с хорошим человеком. Но если вы все-таки хотите быть с ним, то дорога сведет вас. Вот эта колесница, она все-таки открытая. Сведет вас, и будут перемены. Будут перемены. Если вы этого хотите, ждете, будут перемены. Ну, об этих переменах посмотрим через пару дней. Пока что так, на сегодня. Ну и давайте посмотрим, если вы не хотите быть с ним, вот, что тогда у вас? Луна, рыцарь жезлов, король пентаклей. Ух, влюбленные. К вам любовь идет. И ни одного человека. Кто-то тайно влюблен в вас, и какой-то человек скоро признается вам в своих чувствах, либо просто вот самое первое, что пригласит куда-то. Кто-то вас вот куда-то пригласит, но кто-то еще и влюблен в вас. Вот чувства такие вот, какие-то тихие, закрытые, как издалека смотрит. Но у вас жизнь меняется вот в сердечко, в лучшую сторону. И еще у кого-то будет очень хорошее предложение по поводу работы, по поводу денежек. Ну все на сегодня. Вы императрица. Вы императрица своей жизни, несмотря ни на что. У вас все будет хорошо. А по поводу вот нужны ли вы ему на самом деле, да, нужны. Нужны. Но по башне он сейчас еще в поломанном состоянии. Но вы ему нужны реально. А вот нужен ли он вам? Императрице решать. Потому что судьба не стоит на месте. И книга судьбы, она же иногда и переписывается. И, конечно же, ангелы хотят для вас самого лучшего. А они у вас есть. Вот так. Все, на сегодня все. Счастья вам огромадное. Посмотрим через день, там, через два. Посмотрим, когда я буду делать. Через день скорее. Что еще с карты скажут про него. Ну, может быть, и другой мужчина какой придет, да. Будем смотреть по сигнификации там.
А завтра оставайтесь со мной, да, и будет расклад на ваше будущее. Посмотрим. Давайте возьмем полгода где-то. Что будет меняться, что наконец-то произойдет. Потому что я чувствую, что вы что-то ждете и никак не дождетесь. Вот будем смотреть. Так что оставайтесь на Ютубе. Не забывайте, советуйте другим людям, распространяйте видео вот именно с Ютуба, да, чтобы действительно люди приходили именно на Ютуб. Меня нет на других платформах, Дзен, ВКонтакте, Фейсбук, где-то там еще. Меня нет, только на Ютубе. Так что, если не трудно, советуйте. Ну и, в принципе, и вам это тоже будет зачтено у небес. Я всегда это говорю, потому что я это очень хорошо чувствую, потому что я часто сама так делаю. Вот, что-нибудь поделюсь, и потому что как бы привязываешь себя к хорошим энергиям и получаешь их. Ну, желаю вам самого наилучшего. Вот в миллион раз больше всего того, что вы мне желаете. За ваши комментарии, ну такое огромное спасибо, пожелания. Вот в миллион раз больше желаю вам хорошего. Обязательно будет. Я в это верю. Все, до следующего видео. Не прощаюсь. Увидимся, услышимся. На связи. Угу.